Над розвитком громадського суспільства працюють сьогодні в жовтих водах. Міська влада допомагає громадським організаціям стати на ноги, знайти інвесторів та отримати благодійну допомогу на свою діяльність. А так як досвіду у жовтоводців ще зовсім мало, запозичаємо досвіду більш розвинених європейських країн, тому вже не вперше на запрошення влади в наше місто приїжджають представники міжнародних організацій. Зокрема, наша задача зараз налагодити контакти між стабільними, потужними, досвідченими. Регіональними, всеукраїнськими, міжнародними громадськими організаціями та відносно новими молодими і невеликими нашими місцевими організаціями побачити той напрямок, в якому варто рухатися. Цього разу до жовтих вуд завітали представники центру підтримки культурних і громадських ініціатив Тамариск, представники датської ради з питань біженців, благодійний фонд, право на захист. На семінарі, що відбувся в міськвиконкомі, говорили про те, як поліпшити умови, в яких працюють громадські організації міста. Ознайомившись з організацією, яка називає Тамариск, я зрозумів, що саме це допомога цієї організації нам вкрай необхідна. Ось тільки місія цієї організації сприяти позитивним змінам. У житті місцевих громад області створюючи можливості для розвитку людей і організацій, тобто те, що нам потрібно зараз, в цій залі присутні громадські організації, які створилися або були створені, або зараз створюються в місті жовтоводи. Вони своїй роботі, своїй діяльності стикається з проблемами. Зокрема, дійсно, як Іван Миколаївич сказав, це проблеми юридичного характеру. Це перш за все. Тобто, навіть така проблема, як написати статут, ну для юристів це не є проблемою, а для людей, які є не фахівцями, для них це дійсно є проблема. Крім того, є проблема, яку я стикнувся вже як юрист, бажаючи допомогти цим людям. Вони створили організацію свою, написали статут. А як тепер перейти в юридичну особу? Они не понимают. Кроме того, есть еще інша проблема наших мешканців, наших представителей громадських организаций. Они не знают, куда рухаться. Помогите им. Яку роль грають громадські організації в суспільстві і для чого вони взагалі створюються? Люди об'єднуються за інтересами чи для того, щоб гуртом вирішити певні проблеми. Директор центру Тамариск Тетяна Карельська розповіла власний досвід створення такої організації. Центр Тамариск з'явився у Дніпрі ще в 2001 році. Як правило, створюються організації, тому що виникає проблема. Вот у нас была такая проблема. Хотели закрыть училище культуры. Мы решили, что мы не будем там ходить с плакатами, протестовать. Мы решили доказать свою состоятельность, важность и необходимость. Мы создали украинский центр. Мы, как новички, получили первый грант от фонда Бедротшини и начали с международного фестиваля народного танца ну а дальше нас остановить и закрыть уже было нельзя. Мы накопили очень большой опыт. Мы создали тогда благотворительную организацию. И вот этот опыт заставил нас задуматься над тем, в каком состоянии находится общественный сектор Днепропетровщины. Потому что организаций было очень мало, все они были очень слабые, а те, кто был сильным, они получали какие-то гранты, но никогда не рассказывали о том, где они их получают, каким образом, какие доноры работают. 15 лет мы уже вот в качестве этой, этой организации. И за эти годы было очень много. Мы очень много учились. Практически ни одной программы в Украине мы не пропускали. И вот за 15 лет для нас тут уже Владимир Васильевич озвучил нашу миссию, замечательно сказал, потому что изначально мы хотели помогать людям изменять свою жизнь в позитивную сторону, людям, организациям, и вот этой миссии мы следуем все 15 лет. А в Германии, кстати, 37% социальных услуг до 37% оказывают именно общественные организации. И это происходит во многих цивилизованных странах. Зачем еще мы нужны государству? Для того, чтобы те решения, которые принимают государства, публично-правовые, учитывали потребности населения. Тогда они будут высококачественными. А кто лучше общественных организаций, которые работают с целевыми группами, особенно с теми, как мы говорим, уязвимые группы? нуждаются вот в таких правильных законодательных актах. Поэтому от нас это тоже зависит. И, конечно, дефицит доверия, который существует сегодня к власти, во многим зависит от того, насколько власть будет сотрудничать с общественностью. Вот мне кажется, что здесь полностью совпадают наши интересы, и это та основа для сотрудничества которая уже возникла. Потому что мы, мы реально, не только нас тут хотят, мы хотим желтые воды иметь своим партнером. Потому что так получается уже столько здесь интересных дел, таких интересных инициатив, что наши эксперты уже используют ваш бюджет участия. Да? Точно так же наши эксперты могут поделиться теми, Практиками, тими ділами, кото тим досвідом, які є з інших сообществом. Ми усі многі такі знаємо. В місті Жовтіводи вже створено більше 30 громадських організацій. Працюють вони за різними напрямками, а об'єдную їх усі громадська рада міста. Жовтоводські активісти вже досягли перших результатів. Із більше 30 громадських організацій, які створені в нашому місті, в совет вошли 14 організацій. Да, те, кто сдали ту документацию, которую нужно было сдать, работали мы все в законодательном поле. По крайней мере, сегодня в городе, ну так вот, есть все, значит, Желтоводская миская организация Всеукраинской экологической лиги. Есть громадская, называется громадская организация Места Желтой Воды, Проспилки Желтоводского водоканала, Казацкий полк. Желтоводская инициатива, незалежная проспилка горняков Украины, иллюстрационные комиссии, Желтоводское объединение рыбалок. То есть вот создали мы 13 организаций, Создались они, 13. И теперь у нас сразу возник вопрос, а чем мы будем заниматься? Мы действительно, наша основная задача, я так понимаю, мы должны заслужить доверие жителей, доверие жителей конкретно нашего города, вот чтобы они поверили в нас. А мы будем смотреть, как люди к нам обращаются с какими проблемами, организации, с которыми у нас есть, с какими проблемами они организуются, и мы их будем обсуждать, будем изучать и будем по этим программам работать что, по крайней мере, уже приятно положительное. Значит, исполком было сказано уже на сессии, был принят бюджет участия. Это на 2017 год 500 тысяч гривен. И, значит, участвовали общественные организации, и после того, как мы, был проведен фандрейзинг, мы научились писать хоть как-то проекты, хоть как-то. Но из шести организаций, которые выиграли, четыре уже наши мы выиграли. Четыре проекта выиграны. Значит, проект, значит, я и председатель, но меня делегировали от Желтоводского общества рыбаков. Вот мы выиграли на первом месте с большим отрывом. Мы, у нас уже 560 человек. Общество рыба. Это не только рыбная ловля, это экологические вопросы. Это, во-первых, Жемчужина нашего города, это наш водоем на веселой Ивановке. Мы очистили его, мы благоустроили его. Сейчас мы делаем, вот выиграли проект, на который мы поставим детскую площадку, чтобы могли отдыхать, а детки играют на детской площадке. Взрослым надо, мы делаем хорошую волейбольную площадку, чтобы они отдыхали на волейбольной площадке. Второй проект был выигран нашей молодью, тоже нашей организации. Третий, значит, наша экологическая лига. Они выиграли проект Конечно, он очень сложный, он нужный, это борьба с амброзией. Вот они составили проект и хотят, по крайней мере, сделать первый шаг в 2017 году, чтобы ми очистили от амброзии. Уж всю не всю но по крайній мере, очистили. четвертий проект. Це наші казаки виграли теж участвували і ну Э, це огромный шаг вперед, который який ми зробили. Я вважаю, навіть за три місяці на семінарі говорили про правову допомогу, реєстрацію громадських об'єднань, взаємодію з органами влади, податковими органами. Одним словом, про все те, що стане в нагоді жовтоводським активістам. Те, кто приехал на эту встречу, имели определенный опыт в этом направлении. Мы просто поделились какими-то своими наработками, каким-то своим опытом, который я буду, я понимаю, будет полезен в данном случае и тем новым организациям, которые на сегодняшний день создаются здесь в Желтых водах.